Справиться с летящим мячом в этот день было непросто. Порывы ветра так и норовили сорвать его с траектории, что вносило в волейбольный матч долю непредсказуемости. Однако на эмоциональную составляющую это никакого влияния не оказывало. Позитивный настрой, праздник, спорт – все это День России в парке Молодежный. Сегодня мы решили задействовать наши спортивные площадки в Молодежном парке. Решили провести соревнования по волейболу, по стритболу, также по пляжному волейболу. Погода, единственное, конечно, погода внесла сегодня свои корректировки. Сильный ветер, я думаю, народу было побольше, конечно. К сожалению, не все, что запланировали, удалось именно сделать в таком масштабе. Тем не менее, площадки работают. Есть эти любители, патриоты своего вида спорта. Пляжка, стрит, волейбол. Очень радует то, что все-таки много именно детей. Детей, несмотря на погоду, пришли еще и дети. Поэтому здорово. Волейбольная площадка была полностью отдана молодому поколению. Да, как было сказано выше, траектория полета мяча была абсолютно порой непредсказуема. Но разве такая мелочь могла испортить чувство праздника? Для молодежи игра на первом месте. Чтобы показать свои возможности и просто поиграть. А погода, как, наверное, все равно внесла какие-то коррективы в желание-то? Погода мешает, прохладная, и дует ветер. Мячик летит вообще не в ту сторону. Несмотря на это, мы все равно продолжаем играть. Мы сейчас с ребятами организовали турнирчик. Обычный турнирчик, просто для удовольствия поиграть. Сегодня у меня набралось 4 команды. Я прям даже рад очень, что ребята в такую погоду пришли поиграть. Смешанные команды, боевой настрой, да и турнирная интрига здесь до последнего розыгрыша мяча. Команда под названием «Хозяева», составленная преимущественно из ребят третьей школы, в заключительном матче одержала победу и стала первой, опередив даже студентов НГТ. Эмоции по окончании встречи непередаваемы. С пляжки вернулся, сейчас раскидаем. Кидаем, пока не попадем. Рядом же на баскетбольной площадке турнир по стритболу. Здесь не только матчи, но и конкурсы для участников. Пробежать быстрее, забить из-под кольца – все на время. А вот пляжка – это не только когда солнце и тепло. В пляжный волейбол играют и в пасмурную погоду. В День России накал страстей здесь был сродни самой жаркой летней температуре. Тяжеловато играть на площадке на песке, тем более это первая наша игра на песке. А погода даже не испортила настроение, хоть и дождик немножко капает. Все очень круто, позитивно. Настроение хорошее. Школьники Старонефтегорской на 3-м месте, а вот команда Вадима Ковалевского 2-я. И для многих это сенсация. Расти, расти. Вадим, почему 2-е? Так получилось, погодные условия, может быть, у победителей опыт сыграл, я не знаю. Всякое бывает, это и за первое место награждается команда сборная мира. Сборная мира и его окрестности. Погода праздник не испортила, хоть его слегка изменила. Вечером в понедельник под крышей ФСК «Факел» прозвучал заключительный аккорд. Матч баскетбольных звезд. Сборная Нефтегорского района против сборной НБЛ. Лучшие игроки баскетбольной лиги оказывали сопротивление, но в итоге уступили. Нефтегорская сборная показала неплохую готовность к осеннему областному сезону. 59-54.